Империя — страна для дураков. Империя – страна для дураков. Движение перекрыто по причине приезда императора. Толпа теснит легионеров, песни, крики, но паланкин закрыт. Объект любви не хочет быть объектом любопытства. В пустой кофейне, позади дворца, бродяга грек с небритым инвалидом играют в домино. На скатертях лежат отбросы уличного света, и отголоски ликования мирно шевелят шторы. Проигравший грек считает драхмы, победитель просит яйцо вкрутую и щепотку соли. В просторной спальне старый откупщик рассказывает молодой Гетере, что видел императора. Гетера не верит и хохочет. Таковы прелюдии у них к любовным играм. Изваянный в мраморе сатир и нимфа смотрит в глубину бассейна, чья гладь покрыта лепестками роз. Наместник босиком, собственноручно, кровавит морду местному царю за 3 голубок, угоревших в тесте, в момент разделки пирога, взлетевших, но тотчас же попадавших на стол. Испорчен праздник, если не карьера. Царь молча извивается на мокром полу под мощным жилистым коленом наместника. Благоухание рост туманит стены, слуги безучастно глядят перед собой, как изваяние, но в гладком камне отражения нет. В неверном свете северной луны, свернувшись у трубы дворцовой кухни, бродяга-грек в обнимку с кошкой смотрит, как 2 раба выносят из дверей труп повара, завернутый в рогожу, и медленно спускаются к реке. Шуршит щебенка. Человек на крыше старается зажать кошачью пасть. Покинутый мальчишкой бродобрей глядится молча в зеркало. Должно быть, грустя о нем, и начисто забыв намыленную голову клиента. Наверное, мальчик больше не вернется. Тем временем клиент спокойно дремлет и видит чисто греческие сны с богами, с кефаредами, с борьбой в гимнасиях, где острый запах пота щекочет ноздри. Снявшись с потолка, большая муха, сделав круг, садится на белую намыленную щеку заснувшего и, утопая в пене, как бедный бельтастый ксенофонта, в снегах армянских, медленно ползет через провалы, выступы, ущелья к вершине, и, минуя жерло рта, взобраться норовит на кончик носа. Грек открывает страшный черный глаз, и муха, взвыв от ужаса, взлетает. Сухая послепраздничная ночь, флаг в подворотне, схожий с конской мордой, жует губами воздух. Лабиринт пустынных улиц залит лунным светом. Чудовище, должно быть, крепко спит. Чем дальше от дворца, тем меньше статуй и луж. С фасадов исчезает лепка, и если двери выходят на балкон, она закрыта. Видимо, и здесь ночной покой спасают только стены. Звук собственных шагов вполне зловещ и в то же время беззащитен. Воздух уже пронизан рыбою, дома кончаются. Но лунная дорога струится дальше, черная филука ее пересекает, словно кошка, и растворяется во тьме, дав знак, что дальше, собственно, идти не стоит. В расклеенном на уличных щитах послание к властителям, известный местный кефарет, кипя негодованием, смело выступает с призывом императора убрать. На следующей строчке с медных денег толпа жестикулирует. Юнцы, седые старцы, зрелые мужчины и знающие грамоте гетеры.
единогласно утверждают, что такого прежде не было, при этом не уточняя именно чего такого, мужество или халуйство. Поэзия, должно быть, состоит в отсутствии отчетливой границы, невероятно синий горизонт, шуршание прибоя, растянувшись, как ящерица в марте, на сухом горячем камне, голый человек лущит ворованный миндаль. Поодаль два скованных между собой раба, собравшиеся, видно, искупаться, смеясь друг другу, помогают снять свое тряпье. Невероятно жарко, и грек сползает с камня, закатив глаза, как две серебряные драхмы, с изображением новых диаскуров. Прекрасная акустика. Строитель недаром шей кормил 17 лет на Левносе. Акустика прекрасна. День тоже восхитителен. Толпа, отлившаяся в форму стадиона, застыв и затаив дыхание, внемлет той ругани, которой два бойца друг друга осыпают на арене, чтоб, распалясь, схватиться за мечи. Цель состязания вовсе не в убийстве, но в справедливой и логичной смерти. Законы драмы переходят в спорт. Акустика прекрасна. На трибунах одни мужчины. Солнце золотит кудлатых львов правительственной ложе. Весь стадион — одно большое ухо. Падай! Сам ты падай! Мразь, и падай! И тут наместник, чье лицо подобно гноящемуся в имени, смеется. Прохладный полдень, теряющийся где-то в облаках, железный шпиль муниципальной башни является в одно и то же время громоотводом, маяком и местом подъема государственного флага. Внутри же размещается тюрьма. Подсчитано когда-то, что обычно в сатрапиях во время фараонов у мусульман в эпоху христианства сидело или бывало казнено примерно 6% населения. Поэтому еще 100 лет назад дед нынешнего Цезаря задумал реформу правосудия, отменив безнравственные обычаи смертной казни. Он с помощью особого закона те 6% сократил до 2, обязанных сидеть в тюрьме, конечно, пожизненно. Неважно, совершил ли ты преступление или невиновен. Закон, по сути дела, как налог. Когда-то и воздвигли эту башню. Слепящий блеск хромированной стали. На 43-м этаже пастух, лицо просунув сквозь иллюминатор, свою улыбку посылает вниз, пришедшие навестить его собаки. Фонтан, изображающий дельфина в открытом море, совершенно сух. Вполне понятно, каменная рыба способна обойтись и без воды, как та без рыбы, сделанная из камня. Таков вердикт третейского суда, чьи приговоры отличают сухость. Под белой колоннадой дворца на мраморных ступеньках кучка смуглых вождей в измятых пестрых балахонах ждет появления своего царя, как брошенный на скатерти букет, заполненной водой стеклянной вазы. Царь появляется, вожди встают и потрясают копьями, улыбки, объятия, поцелуи. Царь слегка смущен, но вот удобство смуглой кожи, на ней не так видны кровоподтеки. Бродяга грек зовет к себе мальца. О чем они болтают? Кто? Вот эти? Ага, благодарят его. За что? Мальчишка поднимает ясный взгляд. За новые законы против нищих. Решетка, отделяющая льва от публики, в чугунном варианте воспроизводит путаницу джунглей, мох, капли металлической росы, лиана, оплетающая лотос. Природа имитируется с той любовью, на которую способен лишь человек, которому не все равно, где заблудиться, в чаще или в пустыне.
Атлет-легионер в блестящих латах, несущий стражу возле белой двери, из-за которой слышится журчание, глядит в окно на проходящих женщин. Ему, торчащему здесь битый час, уже казаться начинает, будто не разные красавицы внизу проходят мимо, но одна и та же. Большая золотая буква «М», украсившая дверь, по сути дела, лишь прописная по сравнению с той, огромной, пунцовой от натуги, согнувшейся за дверью над проточной водою, дабы рассмотреть во всех подробностях свое отображение. В конце концов, проточная вода, ничуть не хуже скульпторов, все царство изображением этим наводнивших, прозрачная журчащая струя, огромный перевернутый Верзувий, над ней нависнув, медлит с извержением. Все вообще теперь идет со скрипом. Империя похожа на трирему в канале для триремы, слишком узком. Гребцы колотят веслами по суше, и камни сильно обдирают борт. Нет, не сказать, чтоб мы совсем застряли. Движение есть, движение происходит, мы все-таки плывем, и нас никто не обгоняет. Но, увы, как мало похоже это на былую скорость. И как тут не вздохнешь о временах, когда все шло довольно гладко. Гладко. Светильник гаснет, и фитиль чадит уже в потемках. Тоненькая струйка всплывает к потолку, чья белизна в кромешном мраке в первую минуту согласна на любую форму света. Пусть даже копоть за окном всю ночь в неполотом саду шумит тяжелый азийский ливень, но рассудок сух, настолько сух, что, будучи охвачен холодным бледным пламенем объятия, воспламеняется быстрее, чем лист бумаги или старый хлорос. Но потолок не видит этой вспышки, ни копоти, ни пепла по себе не оставляя. Человек выходит в сырую темь и не придет к калитке, но серебристый голос Казадоя велит ему вернуться. Под дождем он, повинуясь, снова входит в кухню и, снявши пояс, высыпает на железный стол оставшиеся драхмы, затем выходит. Птица не кричит. Задумав перейти границу, грек достал вместительный мешок и после в кварталах возле рынка изловил 12 кошек почерней, и с этим скребущимся, мяукающим грузом он прибыл ночью в пограничный лес. Луна светила, как она всегда в июле светит. Псы сторожевые, конечно, заливали все ущелье тоскливым лаем. Кошки перестали в мешке скандалить и почти притихли. И грек промолвил тихо: «В добрый час, Афину, не оставь меня, ступай передо мной». А про себя добавил: на эту часть границы я кладу всего 6 кошек, ни одной больше. Собака не взберется на сосну. Что до солдат, солдаты суеверны. Все вышло лучшим образом. Луна, собаки, кошки, суеверие, сосны, весь механизм сработал. Он взобрался на перевал, но вмиг, когда уже одной ногой стоял в другой державе, он обнаружил то, что упустил. Оборотившись, он увидел море. Оно лежало далеко внизу. В отличие от животных, человек уйти способен от того, что любит, чтоб только отличиться от животных. Но как слюна собачья, выдают его животную природу слезы. О, Далласа! Но в этом скверном мире нельзя торчать так долго на виду, на перевале в лунном свете, если не хочешь стать мишенью. Скинув ношу, он осторожно стал спускаться вниз, вглубь континента, и вставал навстречу еловый гребень вместо горизонта.